Хотелось бы сказать вам следующее слово. Во-первых, мы скорбим о погибших наших земляках. К сожалению, это не первый случай. Да, продемонстрирован украинских военнослужащих. Погибают наши жены, дети, матери, отцы, наши боевые друзья. Украинская власть очередной раз показала, что она не стремится выполнять Минское соглашение. Они нагло подпирают свои договоренности. Вы знаете, президент Украины, который подписал в Минске, поставил свою подпись в Минске под этим документом, он, наверное, нагло обманул не только нас, а обманул своих жителей, жителей Европы. Украинская военщина в очередной раз показала, что доверять им невозможно и что чихать они хотели на все минские договоренности. Хочу отметить, что со своей стороны, что до сегодняшнего момента мы четко выполняли все минские договоренности. Ни одного нарушения принципиально с нашей стороны нет. Оставляем за собой право действовать на свое усмотрение. Еще раз скорбим о погибших. И нужно следующее, что мы никогда не забудем, кто убивает наших братьев, сестер, матерей, отцов. Ну, ваши вопросы. Вопросы, пожалуйста. И представляйтесь, пожалуйста.